техпаспорт машины. Мне стало интересно посмотреть, сколько владеет этой машиной человек, потому что он так рассказывает, как будто бы это реально его машина, и он ей владеет, хотя, скажу вам честно, на определенном моменте мне стало понятно, что продает ее не владелец, а перекуп. И после того, как я попросил показать техпаспорт, владелец, а-ля тот же самый перекуп, начал как-то подозрительно сливаться, при этом сказав, что техпаспорт был когда-то утерян, он был поменен, и поэтому дата выдачи стоит другая. С разницей между покупкой и датой выдачи вроде бы было якобы 4 года или